Всем привет! Сегодня у нас интересная тема — высокочастотные вибрации в автомобиле. Спросите, что это? Самое часто это скрип от тормозов. В гостях у нас прекраснейший автомобиль Audi Q5. Что примечательного о нем можно сказать? Это Audi Q5. Это Audi. Шучу. Посмотрю интересные факты по поводу этого автомобиля. И вам обязательно расскажу. Самому интересно. Давно я немцами не увлекался. Так что сейчас будем смотреть, будем изучать этот автомобиль, почему у него на наших небекей колодках и дисках слышен скрип. Разберемся.